Этот домашний сироп вылечит даже самый запущенный кашель. У этого лекарства практически нет противопоказаний, и оно действительно не может не понравиться детям. Ингредиенты. Крупная морковь 1 штука, натуральный мед 2 столовые ложки, вода 200 мл. Как приготовить? Морковь помойте, очистите и порежьте. Опустите кусочки морковки в кипяток и варите до готовности. Достаньте морковь и измельчите блендером в пюре. Добавьте мед, перемешайте и храните в холодильнике в стеклянной герметичной емкости. Способ применения: по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Будьте здоровы! Понравилось видео? Делитесь нашими кулинарными секретами со своими друзьями и знакомыми. И не забудьте поставить лайк и подписаться. Будем рады видеть вас среди наших кулинарных подписчиков.